Приветик всем счастливый. Такой вот летит приветик. Вот 3 из 3 желаний. Сразу 3 желания. Можно одно желание на 3 раза такую силу, мощность ему дать. А можно 3 разных желания. Посылаю вам приветик. По горячим следам хочу рассказать одну историю. Семейную историю. Почитала сейчас один комментарий и вспомнилась мне одна семейная история. Решила вам ее рассказать. Написала комментарий Ольга Киселева. Пишет: Розаночка, вы так ловко с тестом справляетесь, умничка. Вот такой комментарий. Спасибо, моя хорошая, спасибо. С тестом связана очень интересная, смешная история. Кто хочет, послушайте. Эта история очень давняя. Давняя история. А кому интересно, послушайте. Именно связано с тестом. Почему я почитала этот комментарий и сразу почему-то мне вспомнилась эта история. Сколько вожусь с тестом, никогда не вспоминала как-то мне. А тут вот почитала Олин комментарий и вспомнила эту историю. Ну, думаю, расскажу вам, поделюсь с вами. Ну, я рассказывала, что моя бабушка с дедушкой поженились. Бабушке было 15 лет, дедушке было 16 лет. И всю жизнь прожили, 53 года прожили. И друг за другом первый ушел дедушка. И он всегда ей говорил, причем, ну, как-то почему-то я это помню, он ей всегда говорил: я хочу уйти первым, потому что я ни одного дня без тебя жить не хочу. Не дай бог ты уйдешь первой. Я не хочу, мне жизнь без тебя не нужна. Я уйду первой. А она ему говорила: нет, я уйду первой. Не хочу. Ну, конечно, 15 лет и 16 лет сошлись, они, ну что, всю жизнь прожили. То есть, конечно, они очень были друг к другу близки, как родные, родственники уже сильно привязаны были. А бабушка говорила: нет, я хочу уйти первая, а ты потом, после меня. Ну, в общем, дедушка ушел первый, и через 1,5-2 года бабушка за ним ушла. А когда они встретились, тоже они нам рассказывали, ну, из всех внуков я помню эту историю. Вот они рассказывали такую историю. Как они, ну вот так, в таком раннем возрасте, как они? Конечно, они жили там на одной улице, они были соседями. И вот бабушка нравилась, ну, мальчику этому, нравилась. И однажды он ей говорит, они там где-то пошли куда-то там, он ей говорит: ты знаешь, проходят мимо его дома, говорит: ты знаешь, давай зайдем домой ко мне, ты подождешь меня там во дворе, а мне там, ну, что-то взять, попить, ну, что-то мне там в доме взять надо. Ну, давай, ладно. Зашли, а бабушка делала тесто. Его мама стояла, делала тесто. И увидела эта девочка, во дворе стоит, и говорит ей: ты тесто делать умеешь? Она говорит: умею. А бабушке 14 лет, там ни о чем. 15-й год. Говорит: умею. Ну, говорит, помоги мне. Мне много я завела, мне много надо делать. Помоги мне. Бабушка встала, там руки помыла, там фартушек одела и со своей будущей свекровью, еще не знала, стала месить тесто. И когда она замесила тесто, приготовила, начала там что-то с ней делать, разговаривать. И дедушка ей потом говорит, он сказал: о, это сноха, которая мне подходит, эта девочка тесто умеет делать. Все, ей можно замуж выходить, она умеет делать тесто. Посмотри, какие руки, она тесто умеет делать. Давай замуж ее бери. Ну, в 14 лет уже как? Нет, ну хотя бы до 15. И в 15 лет забрали бабушку к себе домой. И нам, внукам, бабушка всегда говорила, что вы должны
уметь тесто делать, тогда вас замуж возьмут. И нам всем внучкам еще еле-еле там 5-6 лет исполнится. Бабушка говорит, учись. Бабушка, учись давай, ты что? Если ты не будешь уметь тесто делать, тебя замуж никто. И мы все вот внучки бабушкины, мы все тесто, я умела тесто делать с 5 лет. Вот мы начали делать. Тут она, бабушка делала, придешь к ней, так как бабушка пекла, и мама моя, она свою дочку тоже научила. Мама моя, почему я говорю, что у нас было сытое детство. Не от изяществ, не от изыска, от очень простой пищи. Потому что мама все могла делать тесто, с тестом очень хорошо. Мама делала домашнюю лапшу. И она делала ее так же, как консерванты заготавливала, по 400, по 600 банок 2-литровых мама делала на зиму, консервировала, там компоты делала, помидоры, огурцы, все, икру баклажанную, все это делала мама во дворе. Такой чан стоял большой, папа сварил чан, туда подкладывались дрова, уголь, все это кипятилось, банки туда ставились. Как сейчас помню, мама говорила, такой чан сделал, 40 банок вставало, сразу 40 банок, вот она накатает, поставит, как-то же нужно было кипятить их еще. То есть, и мама, конечно, с тестом. Мама тесто делала, разложит на наши кроватки, разложит чистые простыни, делает лапшу, потом рассыпет туда, она же должна подсохнуть. У нас просто, как если кто-то к нам приходил, всегда говорили, а почему у вас такая кровать ажурная? Мы говорили, как мама говорила, это не кровать ажурная, это лапша сушится. То есть, конечно, мама тоже с тестом делала. И нам, да, только еще там 5-6 лет, давай тесто делай. И мы, конечно, могли делать тесто. Поэтому мне... уже много лет 10, наверное, я тесто особо нет, но, конечно, навык остался, конечно, я тесто могу сделать вслепую, я из чего угодно. Есть яичко, сделаешь вода, яйцо, соль, мука замесил. Нет яичка, вода и соль и мука, все. Тесто очень любит твою энергию. Конечно, представьте, через руки передается твоя энергия. Там даже не столько продукты. Иногда кто-то говорит, я вот такую специальную муку взяла, а я вот такую специальную воду. Ой, мне все это, знаете, тесто – это твои руки, это твое такое внутреннее состояние. Если у тебя внутри, такой ты в определенном, если ты находишься в состоянии, тесто отражается очень сильно на тесте. И еще очень всегда нам бабушка говорила, вот придешь к ней, она там что-то с тестом возится, делает тесто. Она хлеб пекла, она не работала, неграмотная, что только готовила. Пойдет, продукты выбирает, приходит, готовит. И всегда она спрашивала, я говорю, бабушка, давай я тебе помогу. Давай я тебе помогу с тестом. Она мне всегда говорила, или если у тебя есть месячный, то тесто не трогай, не делай. Вот так говорила. Так говорила. Уже когда мы постарше были. Так что с тестом вот такая история. Я помню, мне было тоже лет, наверное, 14-15, мы поехали к своим родственникам. Кто мы? Я и мама. Мы вдвоем с мамой поехали к нашим родственникам. И у нашей родственницы что-то утром встали, я не знаю, я взяла там эту тарелочку, что-то туда бросила, немножечко водички, соль, и стою, так тесто сделать. И заходит наша родственница, когда увидела, а мне было лет 14, наверное, 13-14, не больше, может 15. И она, когда зашла, увидела, что я стою, делаю тесто. Она моей маме говорит, Мария, она такая маленькая, она умеет тесто делать. Она умеет делать тесто, посмотри. Вот это да, тесто умеет делать.
Говорит, жалко, что мы родственники. Я была у нее 3 сына было. Вот жалко, что мы родственники. Вот бы мне такую сноху. Такая маленькая, молодая, говорит, умеет тесто делать. Так что вот такую историю, чисто семейную. Кто хочет послушает, кому не интересно, я понимаю. Кому интересно, кому не интересно. Так что с тестом это всегда, конечно, с тестом это всегда удовольствие. Я обожала, я делала, тоже всегда пекла. Ну вот последние 10 лет, когда уже на строгой такой диете, и она уже получается не строгая, а это образ жизни. То, что я сделала, эти типа хачапури домашние, такие совсем-совсем облегченные, ни о чем. Очень редко делаю. Делаю, ну, может быть, раз там, в полгода или 8 месяцев, ну, когда-то. Кстати, знаете, почему я их сделала? Сон приснился. Мне сон приснился, что я стою, делаю тесто вот на этих хачапури. Я пошла, купила брынза, сыр. Если нет брынзы, не надо, любой сыр, 2 разных вида сыра, 1 сыр. Всегда, знаете, в кухне всегда такая импровизация. Что есть в доме, то есть в доме. Если бы еще там лучок зеленый, то лучок зеленый. Нет, у меня был укропчик с чесночком, то тоже. Вот, знаете, что дома есть, то можно и добавить туда. Даже если, допустим, ну не было сыра, а вот хочется что-то такое вот сделать. Яичко с луком, с укропом, вот тоже, еще если есть сыр, то есть ну, начинку любую можно. Так что просто мне приснился сон. Кстати, мне на удивление, могу вам сказать, на удивление, снятся вот такие сны, я не могу сказать подсказки, но вот как-то вот какие-то такие сны снятся, которые как будто мне вот дают вот инструкцию, что делать. Как-то вот не знаю. Вот такие вещи происходят. Может мне во сне присниться то, что я хочу. Вот у меня даже в голове не было, что я хочу. И вдруг мне это приснилось, я это захотела, я пошла сделала. Купила, сделала. Кстати, когда вот знаете, когда вот ты это хочешь, или даже вот тебе как-то вот организм вот приснился, вот такой намек дал, и если ты это не считываешь, если ты к себе не прислушиваешься, если ты себе не следуешь этому, то ты, как, знаете, как ты себя не слышишь. Организм достучаться не может до тебя. Поэтому, конечно, вот эти вот сигналы очень нужно с удовольствием слушать. Кстати, мне мой друг написал: Розана, очень красиво, что есть волосы, что ты отпустила волосы, только убирай челку. Ну, так ее подкалывай, убирай, немножко, чтобы лицо. А я слушаю своего друга. Да, у меня друг есть. И он в комментариях написал. И спасибо вам большое. Я слушаюсь, мне прислушиваюсь и реагирую. Такой взгляд мужской. Красиво, Розана, тебе с волосом, только вот так чуть-чуть закалывай, убирай челку с лица. Так будет, так нравится. Так что спасибо. Друг у меня есть, в комментариях написал. И я прислушалась. Все. Коротенькое видео. Вот сейчас загрузила еще одно видео, вот этот мой проект, который я делаю с этими квадратиками. Я думала, я его буду до осени делать. Он рассчитан туда. Я думала, я его буду до осени, медленно, спокойно. Мне казалось, этих квадратиков так много, мне надо сделать. Не поверите, я уже, наверное, на этой неделе его закончу. И я не хочу так, не хочу так, потому что если я его закончу, потом опять что-то хочется делать. Вот кто девчонки занимается вот рукоделием, вы знаете, вот кто вяжет, вы знаете, вот повязал, вот прям уже оно тебе не надо, а вот ты что-то вот хочешь вязать. Если кто шьет, кто рисует, вот вы знаете, оно как-то вот прям тянет тебя делать. Так я думала, я себе такой проект такой затеяла, думаю, мне до осени хватит разбираться с этими квадратиками, я потихоньку, постепенно и туда к осени его сделаю.
Все, вы представляете, уже на этой неделе, я думаю, я его закончу. Ну а сейчас что? А сейчас опять сегодня спа, опять сегодня маски, опять сегодня сказки. Просто роскошно. Кстати, делала, когда эти хачапури, я в 4:30 встала. Поэтому кое-где кадры есть. Свет включала. Еще было темно. Еще было темно. Как если бы не съемку делать, то это нормально. Освещение от улицы полно, и мне достаточно. А если ты делаешь эту съемку, то, конечно, света побольше надо было. Поэтому кое-где прям разница есть, где вот свет включен, а где уже и постепенно, как я делала, расцветала потихоньку расцветала. Так интересно. С таким удовольствием сделала, вот вы себе не представляете. Я не знаю, как кому, я получаю удовольствие. Я получаю роскошное удовольствие. Я думаю, оно считывается через экран. Ну все, пошла делать спа. Сегодня буду делать маску из водорослей. Не из водорослей, из глины. Ой, обожаю эту маску из глины. Обожаю. Я вот делала сколько, наверное, дня 3-4 назад я делала маску из соль. Кстати, многие тоже пишут, делают, довольны. Вот делала соль, сегодня буду делать вот эту глину наносить. Тоже обожаю это, день роскошный. Обнимаю вас, мои хорошие, и напоминаю вам ставить лайки. Просто напоминаю, потому что вы посмотрели и просто забыли. Обнимаю вас. Ну что такое?